Здравствуйте, дорогие друзья! На телеканале Евразия с вами снова встреча у камина. И снова я, ее автор и ведущая Татьяна Фрик, и наша гостья, которую мы уже хорошо знаем, Валентина Кузьмина. Правильно она говорит? Правильно. Валечка, недавно вот состоялся концерт, который красиво назывался «Зимний аккорд». И среди его участников были члены клуба «Белая ворона». Что за клуб «Белая ворона»? Для меня вот это, так сказать, открытие какое-то. Кто может быть его участниками? Кто занимается там с вами? Вот несколько слов о клубе «Белая ворона». Это клуб авторской песни. Я сама его нашла не так давно, 7 лет назад. Хотя живу в Ворске уже 20 с лишним лет и хотела найти людей. Но вот только недавно нашла. Так, сначала он располагался в клубе «Товарищ». Это взрослый состав, потому что детки отдельно занимаются, а есть взрослые... еще и детский состав клуба есть «Белая детский ворона». состав. Детки и взрослые чему там обучаются? Пению или игры на гитаре? И тому, и другому. И игре на гитаре, и пению. Игре на гитаре обучаются там детки, и взрослые люди, да? И пению, да? Пению. Да. И вот уже 7 лет вы с этим клубом? Да. Рука об руку? Да, да. Ага. А назовите, кто вот участники, кто у нас вообще исполняют на гитаре свои произведения? Ну, то есть известные наши барды. В Орске, но самый известный это чита Смагиных. Да, Смагины, да. Андрей Смагин. Да. Как-то даже мне пародию подарил. Так, и? Но сейчас их нет в городе, они уехали. И сейчас... Андрей, по-моему, приезжает. Ну да, бывает в Орске, да. Бывает, да. Вот. И кто? А еще? Когда вот Светлана Смагина уехала из Орска, наш клуб возглавил ученик Светланы, молодой, очень молодой человек, Виктор Михеев. Виктор Михеев, да? И клуб «Белая ворона» располагается вот... Ну, сейчас мы располагаемся в юношеской библиотеке. Номер 2. Номер 2. Она находится за кинотеатром «Мир» на улице Нефтяников. Юношеская библиотека. Вы библиотекарей там знаете, нет? Ну, знакома. Мне кажется, там моя сестра работает, Наталья Валентиновна Коростелева. Если я не ошибаюсь, где сейчас? Нет, потому что она в одной библиотеке, а потом, видно, в другой. А то бы я ей привет передала. Но все равно передала. Поэтому, понятно, в юношеской библиотеке базируется клуб «Белая ворона», и вы там обучаетесь? Да, раз в неделю собираемся. И, кстати, ждем новых членов, приглашаем взрослых, да, и взрослых людей, да, у кого есть свободное время, можно приходить просто с нами сидеть, слушать, а можно у кого есть желание и гитара учиться. А нет песни о «Белой вороне» вообще об этом клубе? Ну, пока нет. Пока нет? Стихотворение есть, но музыку да? Пока не подобрали. Тогда что приготовили? Что хотите спеть? Так, я хочу спеть песню Зои. Автор Зоя Ященко. Называется «Комната». Я в этой комнате жила, садилась в кресло и смотрела на острый краешек стола, где лампа рыжая горела. Я приходила и лгала, и пела, и вязала.
разошелся шар, уже почти не пахла елка, дуэт расстроенных гитар молчал в углу за книжной полкой. Снимает с вешалки пальто, до остановки провожает. Он жив, и я едва жива, стихи зачеркнуты в тетради, а в это кресло кто-то сядет и будет слова. Сначала разобьется шар, потом порвется старый свитер, и мы друг друга позабыты уйдем по грифам двух гитар. Валентина, это музыка? Зоя Ященко, автор слов и музыки. Да, это автор? Это тоже Барт, автор. Барт, но не наш, не... Нет. Нет, не Орский, Не нет, Орский. это самое. Песни также вы просто выбираете? Ну да, смотрите. выбираем.